продолжаем. У нас камера. Видите, хоть что-то, хоть какой-то огонь. Мы радостны и так. Очень радостно. Хоть какой-то огонек. Давай. Ты сможешь. О, нам надо еще. О, вскоре надо идти за следующим. Хоть какой-то огонь. Ребята, мы очень сильно рады, что хоть такой-то огонь у нас есть. Да. Топлива вообще очень мало. Очень мало, очень мало. Вот это Горит уже... не все, только береста. Да, одна. О, ребят, как мы рады. Хоть что-то. Хоть мы наконец-то нормально погреемся. Как тепло. Аж ношу потекло. Ага. Надо уж рискнуть как-то. Нет, я последнюю не буду бересту сжигать. Ребят, нам капец холодно вообще. Ну, у костра уже теплей. Вот видите, такой костерчик у нас. Маленький. Да, очень маленький. Ну зато какой теплый. Да, сколько мы на него сил потратили. Ага. Мы уже думали, ничего не подожгется. Скоро последнюю бересту потратим. Да. Опять придется идти далеко. Да. Березы тут вообще редко встречают. Ага. Мы еле нашли. У нас костерчик. Ты куда? У нас костерчик. Вообще не костерчик, а не знаю что. Вот. Вот что-то пытаемся сделать. Хоть последний-то момент нормально погреться. Последний момент жизни. Вот так вот подкуриться. О, какой он высокий у нас. Да. Ура! Огонь! Сено! Сенсация! Сено! Сено горит. Сено горит, ребята. Беги еще, а ты где сено взял? Вон там вот его еще много. Иди, беги быстрее, я пока тут послежу за костром. Так. Так. Это не надо нам. Быстрее, у нас тут он тухнет. Ой-ой-ой, дурак, дурак. Вася, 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 тухнет. Тухнет. Давай, Вася, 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 Вася. Береста. Черт. Все. Мы не успели. Да. Что делать? Такая разница. И что, нам нужен воздух. Нет, мы не успели. Черт. Мои руки замерзли. Давай, Саня, ставь на паузу. Ладно, а я выключу же. Да, энергию. Это единственное документальное. Ладно, ребят, это была 2-я серия. 3-я, я думаю, побольше будет. Ладно, всем пока. Ну, потом мы увидимся еще. 3-я серия будет. Давайте, а мы пойдем сейчас искать топливо.